Короче, друзья, по поводу зайца вышла небольшая, как бы, несостыковка. Мангал погас, пока я там ходил, массажировал простату. Вот. Поэтому пришлось воспользоваться благами цивилизации. Поставил я этот котел гребаный на газ. Вот, сейчас жду, товарищ еще должен подойти, поучаствовать в процессе, как говорится. Я уже не знаю, я уже зафигачил туда все. И картоплю, и кабачки, и перец. Короче говоря, в общем, сейчас еще подолью немножко жидкости, накрою крышкой и буду ждать, пока оно все сварится. Как-то так, друзья мои.